ВАЗ-452. Почему свистит ремень? Значит, заглянул, да, свистит. И сверху была видна только вот эта трещина. То есть там, получается, вот эта вот трещина, она идет уже под болтом, и ее не видно. Вот, ну, смотрю, как бы трещина маленькая, думаю, ну так, она практически вплотную, думаю, ну, подумай, что такого. А оказывается, уже весь генератор сместился, и держался он только на нижних двух опорах. Вот. Хорошо, что я подтянул нижние опоры, они не дали генератору совсем отойти, и хоть он и свистел, но тем не менее заряд был. Вот сейчас полез, оказывается, здесь полностью это ухо отломано. Вот. На этом все. Всем добра.